Давай. А, свищи давай. Ты не замерзла, может? Нет. Всем привет, ребят. Скажи привет. Привет. Ну, на фото, видишь, когда я попала. Да. Красота, красота. Тру-тру. Я тут тоже присутствую. Фото. Вот. Не, смотри, чтоб только сильные ногти были, понял? Они не просто. Да, я снимала. Я испугалась. Вот так вот проходит вся охота. Зови, зови, они петут, блядь. Три штуки. А, ты лупанул? Да не, вытаха, я далеко там. Сайм! Только сейчас, смотри, я ведро посадил, ну. Пиши, пиши, пиши. Окей. Смотрите еще нашу. А ну давай, Дима. Сайма, Сайма. Так, а ты там где? Нет, стой на месте. А ну, Бог, вот так давай, вот тут. А где там где? Ну так вот проходит вся охота. Еще можно боится пулик. Поднялся в тор. Вася, а он и полетел в тор, туда на край. Зови, зови. Вася! Ко мне. Сюда, а ты пиши ему, брат. Иди сюда, что он с дороги пошел, ты сюда. Сами. Вася! Ася, иди сюда. Ася! Аноха идет. Вот еще один спаниельчик. Красивый. Все охотники. Идем туда. Вызовут балу.
Где там Воха? Я его не вижу. Оператор, как всегда, Маша. Всем здрасте, я с вами. Так, интересно. Да кот. То фазан. Вон фазан. Вон слепые, блин. Так, не отстаем, потому что мы можем заблудиться. А я этого не хочу. Красиво. Ой, горы. Красиво, извилины. Спускаемся до них. Они что-то поймали. Они что-то поймали. Асечка бежит. Асечка, Дося, иди ко мне. А вы с чем-то возвращаетесь? Вы с чем-то возвращаетесь? Ася, Дося, иди ко мне. Иди, Дось. Иди сюда. Иди. А я решила пофоткаться. Иди ко мне, иди. Иди сюда. Окей, у меня хорошая камера здесь. Конечно. Маш, что ты сядешь за руль, назад поедешь? Давай. А? Давай. Я умела водить раньше. Да, лох. Да. Да. А что там? А что ты принёс? Фазан. А что это? Это ж как красиво. Да. Прикольно. А что? Я грибы за пазуху вообще не собирал. Понятно. Маш. Ты не нажал случайно. Господи, я такая думаю, что это... Давай, стреляй. Ну вверх только поднимай, стреляй. Стреляй. Ну давай стреляй только вверх. Вет, ты не направляй на меня, Веталя, а ну, помоги ей. Карай, держи, держи. Вот тут. А это у тебя плечо, где у тебя плечо? Вот дальше. Нажимай. Давай. Все, ты боялась. Оглохла трошки.